Чихание, свинец и кроличьи лапки, как женщины средневековья боролись с нежелательной беременностью под страхом костра. Церковь запрещала, мужчины отворачивались, а женщины изобретали смертельно опасные способы не рожать каждый год. Представьте мир, где секс только для зачатия, удовольствие грешно. Забеременела после насилия. Значит, согласилась. Так говорила церковь, спринцевание свинцом считалось щадящим методом. Отчаянные методы наших предков. Сосуды греха. Из овечьих кишок. Прообраз первых презервативов. 26 запретных рецептов в секретных архивах Ватикана. Амулеты из кроличьих лап вместо противозачаточных таблеток. Болиголов для мужчин. Яд как метод контрацепции. Почему вся ответственность лежала на женщинах? Как ведьмы спасали жизни, рискуя своими? И правда ли, что чихание считалось надежным способом? Это история о том, как женщины веками рисковали всем, чтобы просто не умереть при родах. Готовы узнать самые шокирующие секреты средневековой контрацепции? Читайте! Этот текст не для слабонервных. Средневековая мораль, женская репродуктивность и подол как символ. В средние века официальная позиция христианской церкви касательно супружеских отношений была строго регламентированной и весьма суровой. Считалось, что интимная близость между мужем и женой допустима исключительно с целью зачатия ребенка. Любая иная мотивация, будь то страсть, эмоциональная привязанность или, не дай бог, удовольствие, рассматривалась как греховная и недостойная христианской жизни. Телесное наслаждение, даже в рамках брака, воспринималось как проявление слабости и плотской похоти. Однако парадокс заключался в том, что в то же время бытовало убеждение: женщина может зачать только в том случае, если она сама испытала удовольствие. Такая двойственность взглядов порождала множество юридических и моральных противоречий. Например, если женщина заявляла в суде, что стала жертвой насилия, но при этом ожидала ребенка, то нередко это использовалось против нее. Дескать, раз беременна, значит получила удовольствие, а значит согласие. Такую логику можно охарактеризовать как печально удобную. Прежде всего для мужчин. Тем не менее, далеко не каждая женщина того времени мечтала ежегодно становиться матерью. У людей были и личные причины, и социальные, и медицинские. Моральное напряжение, высокая смертность при родах, страх потерять ребенка вскоре после рождения, а младенческая смертность тогда действительно зашкаливала. Нищета, нестабильная обстановка – все это делало вопрос контроля рождаемости не просто актуальным, а жизненно важным. Но возможности ограничены. Контрацепция, как таковая, воспринималась как нечто неестественное и греховное, а общество не прощало отказа от деторождения. Единственное, что церковь официально признавала допустимым способом избежать зачатия, это полное воздержание. А ведь далеко не все могли или хотели ему следовать. К слову, фраза «принести в подоле», которая сегодня звучит как устаревший эвфемизм для незамужней беременности, имеет вполне буквальное происхождение. В прошлом, особенно в деревенской или бедной среде, женщины зачастую покидали дом, чтобы родить в уединении, без свидетелей, в поле, в лесу, в бане. Роды могли произойти внезапно, и рядом не было ни акушерки, ни семьи. После рождения младенца мать заворачивала его в свою одежду, чаще всего именно в подол платья или рубахи, и так возвращалась домой. Отсюда и пошло выражение «принесла в подоле». Социальное клеймо на женщине, родившей вне брака, было суровым. Считалось, что внебрачное зачатие – это следствие распущенности, а не, например, насилия, обмана или просто трагических жизненных обстоятельств. Женщины, не желавшие рожать или оказавшиеся беременными против воли, практически не имели поддержки. Их моральная позиция осуждалась, а физическая судьба зачастую оказывалась весьма тяжелой. Так уж складывалось. С одной стороны, религиозные догмы, предписывающие целомудрие и многодетность, с другой – суровая реальность женского тела.
которая становилась полем борьбы между личной волей и общественными ожиданиями. Грудное вскармливание, сосуды греха и травяные отвары. Как женщины Средневековья пытались контролировать рождаемость. Для женщин, уже родивших ребенка, одним из немногих естественных способов отложить следующую беременность считалось грудное вскармливание. Считалось, что пока мать кормит ребенка, у нее снижается фертильность. И это действительно частично соответствует биологической реальности. Лактационная аменорея действительно может подавлять овуляцию, но далеко не всегда и не у всех женщин. Тем не менее, в ту эпоху такой эффект воспринимался как практически гарантированный. Именно поэтому в аристократических и королевских семьях матери почти никогда не кормили своих детей грудью, эту функцию перекладывали на кормилиц. Знать рассматривала женщину прежде всего как детородную единицу. Чем больше она могла произвести наследников, тем лучше для рода. Грудное вскармливание, тормозящее следующее зачатие, воспринималось как нецелесообразное роскошество, мешающее исполнению женского долга перед династией. Современная наука, разумеется, доказала, что исключительно на грудное вскармливание, как на способ предохранения, полагаться нельзя. Его эффективность сильно варьируется от женщины к женщине и зависит от множества факторов, от частоты кормлений до гормонального фона. Мифологизированный пояс верности, часто изображаемый в кино и литературе, на самом деле не более чем фантазия, родившаяся в XIX веке. В Средневековье никто массово не использовал подобные конструкции, которые были бы к тому же крайне неудобны и неэффективны. Поэтому стоит обратить внимание на более реальные, хотя и не менее странные методы предохранения. Одним из самых эксцентричных советов того времени было чихание. Считалось, что если женщина после полового акта как следует чихнет, то сможет вытолкнуть семя, не дав ему выполнить свое предназначение. Насколько это было научно обосновано, очевидно, не стоит и обсуждать. Тем не менее, такой совет упоминается в ряде старинных трактатов как один из простых способов защиты от беременности. Более прагматичные и состоятельные женщины прибегали к помощи своеобразных предохранителей – чехлов из тонкой кожи животных или из обработанных кишечных оболочек. Эти прототипы современных презервативов назывались сосудами греха. Название ясно отражало отношение церкви к самим попыткам предотвратить зачатие. Такие изделия были дорогими, доступны исключительно представителям привилегированных классов и предназначались для многократного использования, что, помимо прочего, несло и определенные гигиенические риски. Медицина того времени не молчала. Несмотря на официальные запреты, по всей Европе развивалась практика травников, лекарей и повитух, многие из которых работали на грани дозволенного. Эти знахарки, часто клеймимые ведьмами, знали рецепты отваров и настоев, способных влиять на женский организм, замедлять овуляцию, вызывать выкидыш или менять гормональный фон. Даже в монастырях выращивали растения, обладавшие контрацептивными или абортивными свойствами. Однако изготовление и применение таких средств считалось тяжким грехом, вплоть до смертного. Женщин, увлеченных в использовании подобных зелий, нередко обвиняли в колдовстве или детоубийстве, а наказанием могла быть даже казнь на костре. И все же тайное знание выживало. Один из любопытнейших исторических фактов. В архивах Ватиканской библиотеки по сей день хранится трактат XIII века, содержащий 26 рецептов, направленных на предотвращение зачатия. Это говорит о том, что даже в самых консервативных религиозных кругах знание сохранялось, пусть и под строжайшим запретом. Вопреки жесткому нравственному диктату своего времени, женщины с помощью интуиции, опыта, женских сообществ и порой отчаянной смелости все же находили пути, чтобы взять под контроль свою репродуктивность, иногда ценой жизни. Амулеты, свинец и кроличьи останки – сомнительные методы контрацепции в средние века. Помимо отваров и сосудов греха, в средние века широко практиковалось использование магических амулетов и оберегов, которые, как верили, могли защитить женщину от нежелательной беременности. Это могли быть мешочки с засушенными травами. Их привязывали к талии.
прятали под одеждой или клали под подушку. Некоторые женщины носили при себе части мощей святых, надеясь на их сверхъестественную силу. Научных оснований у таких методов, разумеется, не было, но вера в их эффективность зачастую оказывалась сильнее разума. В условиях полного отсутствия доступной медицинской информации и высокого влияния религиозных и языческих суеверий, такие практики казались логичным выходом. Более радикальные способы включали спринцевание, метод, который иногда действительно мог снижать вероятность зачатия, особенно если выполнялся сразу после полового акта. Проблема заключалась в используемых для этого веществах. Например, растворы на основе свинца, уксуса или даже ртути. Женщины молились, чтобы такие процедуры не только предотвратили беременность, но и не привели к тяжелому отравлению или смерти. Тем не менее, риск был огромным. Подобные химикаты разрушали слизистую оболочку, вызывали внутренние ожоги и могли привести к бесплодию или инфекциям, опасным для жизни. Еще один пугающий метод заключался в использовании так называемых животных снадобий – веществ, приготовленных из частей тел животных. В текстах того времени упоминаются, например, измельченные внутренности кроликов, крыс и других мелких грызунов. Эти субстанции либо вводились внутрь, либо носились при себе в виде амулетов. Такая практика особенно сохранялась в сельской местности, где образование находилось на крайне низком уровне, а языческие обряды и верования продолжали существовать параллельно с христианством. Интересно, что в редких случаях профилактика касалась и мужчин. Им, например, рекомендовалось принимать настои на основе болиголова, чрезвычайно ядовитого растения. В малых дозах болиголов мог оказывать подавляющее влияние на фертильность, но при малейшем превышении дозировки приводил к отравлению, параличу и смерти. Однако ввиду ядовитости и опасности такого метода, а также склонности многих мужчин переоценивать уязвимость своего организма, нет оснований полагать, что подобные средства были широко распространены. Так или иначе, даже когда речь шла о паре, вся ответственность за возможные последствия ложилась на женщину. Именно она рисковала своим здоровьем, социальным статусом и, в худших случаях, жизнью. Нежелательная беременность могла не только разрушить репутацию, но и привести к изгнанию из общины или церковному наказанию. В эпоху, где женская автономия была практически нулевой, любая попытка контролировать свое тело превращалась в акт отчаянного сопротивления, пусть даже ценой собственного страдания.